Вкусного всем! Интересно, что яйца по швейцарски, возможно, и не имеет прямого отношения к Швейцарии. Так рецепт назывался в славянских странах в начале прошлого века. Вероятнее всего, корни названия уходят к сыру, без которого создать это блюдо невозможно. В чем-то оно похоже на известное блюдо яйцо в копеечку, но вкуснее и не требует каких-либо кулинарных навыков. Это безумно вкусно и очень красиво. Потребуется 4 яйца, 4 кусочка хлеба, грамм 150-200 сыра, твердых в нашем понимании сортов. Швейцарский, российский, украинский, может быть гауда или эмменталь. Также нужна ветчина или подобный мясной продукт, сливочное масло, зелень для украшения, соль и паприка. Я еще добавляю каенский перец или молотый чили. Подготовим продукты. Нашинкуем ветчину тонкими брусочками. Можно и натереть. В данном случае это не имеет значения. На ваш вкус. Лучше, если ветчина будет мягкой. Если нет, придется нарезать тоньше. Сыр натираем на терке. Что означает твердых сортов? Это выдержанные сорта сыра, называющиеся твердыми, хотя к твердым все-таки относятся сыра типа пармезан. А то, что мы привыкли называть твердым, это полутвердые сычужные сорта иногда с дырочками, такие для этого блюда вкуснее всего, иногда с ровной плотной структурой. Натерли, отложили. Подготовим масло, положим его в емкость, в которую можно потом поставить в микроволновку. Добавим паприку и молотый острый перец. Это не обязательный, но для меня желательный тут компонент. Острый перец в сливочном масле не будет острым, благодаря молочной кислоте масла, но при этом отлично запустит организм утром. И в микроволновку на минутку чтобы масло расплавилось и перец можно потом однородно перемешать. Кусочек масла мы оставили и мы смажем форму. Готовить будем в духовом шкафу. Смазали и выложим кусочки хлеба. Я намеренно взял тостовый хлеб, но вы можете использовать любой другой, желательно белый. И достаточно большой, потом увидите почему. Посыпаем хлеб сыром. Сначала просто посыпаем, а затем делаем из сыра гнездышки. Так, чтобы затем яйцо не выскользнуло из них. И кусочки тут большие именно ради этого, чтобы потом весь белок остался на хлебе. Теперь вбиваем яйца аккуратно, так чтобы желток попал именно в ячейку из сыра, которую мы для него подготовили. Все четыре яйца вбиты, выложим в ветчину. При этом одно правило, не повредите желток. Я вообще люблю яичницу, где желток до подачи не поврежден. полужидкий вытекает, создавая яркий яичный соус. Такая вот блажь. Завершающий этап, польем все нашим перечным маслом. Сливочное масло вообще отлично сочетается с яйцом. Я обычно яичницу жарю только на нем, кроме может шакшуки. Разница с другими маслами разительна. Но это, конечно, дело вкуса. Полили и отправляем в духовку на 10-15 минут при температуре 170-190 градусов. Если духовка электрическая, то 190 или меньше. А если газовая, то 170 или меньше. Через указанное время достаем из духовки. Задача запекания выполнена. Желток видно, что еще жидкий или полужидкий, а белок свернулся. Если покачать форму, это видно. И все, можно нарезать приблизительно по местам соприкосновения кусочков и кайфовать вкуснейший завтрак за которым очередь домашних. это недорого, просто, быстро и безумно вкусно и очень очень красиво и эстетично. А когда вы разрежете желток для любителей жидкого желтка наступит время восторга. сыр расплавился до да с ветчиной до да с привкусом масла с паприкой до да с жидким желтком бомба. Приятного аппетита а мы вас ждем на нашем канале корчма подписывайтесь и будьте здоровы!